І сьогодні ми хочемо поговорити і розповісти багато цікавої інформації стосовно просування, реклами і маркетингу для стоматологів Да. того, щоб був успіх у медицинських клінік надо розкручувати зв'язок докторів имеется в виду, которые там работают. Не обязательно, что вот только там. Там, к примеру, там клиника там имени Горановича, да, и он только самый великий там стоматолог, да. Там есть, допустим, там стоматолог Примак, допустим, там Петрова, там Иванова, скажем, Сидоренко, да. Вот. Просто должны знать, что в этой клинике работают разные доктора, которые мастера своего дела. Вот. Если я верно зразумел, то просто треба, Відділяти є бренд клініки, і є е, власний бренд е, стоматолога. І власний бренд стоматолога, е, ну, мабуть, навіть е, більш важливий для цього стоматолога, ніж бренд клініки. Звісно. У клініки є свої бренд-менеджери, є свої маркетологи, які е, там, просувають чи якось рекламують, чи інші якісь заходи роблять, про тому, щоб цю клініку знали і... Е, Власне кажучи, користувалися, а ну от мені там, любій людині, важливо, щоб до мене йшли, в якій би я клініці не був, бо може бути не розкручена клініка і будуть йти на е, розкручене е, чи там е, гарного лікаря. Правильно? Ну, по-большому счету, це е, клініка може бути сьогодні орендувати в одному місці поміщення, а? в другому, третьому, ну і працювати працювати лікарі може в різних. Да -да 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 -да. Так, так, і все. Потім, коли він набереться, наприклад, і досвіду, і, там, і фінансів, і можливо, він відкриє там. От я знаю, наприклад, дуже відома клініка в Києві, а, а, доктора Дрогомирецької. І всі знають, хто це, і всі знають, що це бренд, це вже бренд. Але це потрібно над цим працювати. Як саме, які механізми? Вот, так, от я е, хотів би сказати, що перва задача. Е... Первая задача это надо работать на личностном бренде, то есть надо себя продвигать. Это вы, это вы создаете имидж, и на имя этого доктора люди идут. Но этого мало. Что еще необходимо для того, чтобы ваша стоматологическая клиника была успешна? Много есть разных инструментов, но я вот выделяю, скажем так, пять основных. Угу. Что нужно делать вот конкретно по шагам? Значит, наверняка вы это уже делаете, но это надо усилить. постараться от ваших клиентов, пациентов, вернее, это будет правильно сказано, чтобы они как можно больше, чуть ли не каждый, писали отзывы положительные в Google Maps. Я думаю, все знают, что такое Google Maps, да? Вот, почему? Потому что, допустим, когда человеку даже порекомендовали клинику, никто же не говорит, что сарафанное радио мы отменяем, да? Вот ему порекомендовали. Мы сейчас все грамотные, сразу же заходим в Google, смотрим сайт, посмотрели, как он красивый. Да-да-да. И смотрим обязательно отзывы, а что он с собой предлагает. И отзывы должны быть, вот я вам вот сказал, должны быть отзывы. Но не просто отзывы. Большое спасибо доктору, все сделали хорошо. Все...» Нет, надо постараться. Это инструмент. Почему я говорю, что... Его нельзя вот просто сказать, там вот уходит пациент и говорит, ну, если у вас будет возможность, напишите отзыв. Нет. А давайте вы ему скажите так. Мы очень заинтересованы в вашем отзыве. Пожалуйста, напишите, вот вам QR-код, по которому вы можете зайти, чтобы не напрягать человека, чтобы он не искал. Да. И, пожалуйста, напишите так, вот какая у вас была проблема. И как мы эту проблему решили? Мы же сделали вам еще там фотографии, допустим, сделали там голливудскую улыбку, и вот эту вот фотографию разместите. За то, что вы это напишите, у нас для вас там приятный бонус, там 10-15% скидки, или, допустим, чистка зубов бесплатно, или же, допустим, какая-то еще доп. услуга, вот, там, отбеливание зубов там, тоже бесплатно, для того, чтобы человек чтобы понимал, что, ага, я это напишу, и за это получу кусочек сахара, скажем так, вот эту вот бесплатную а, до речи, штуку. Что а по рекомендации, например, приходить від А по рекомендации здесь вот, да, вот э, очень даже такое правильное уточнение для того, чтобы сарафанное радио мы не отменяем, хотя, в общем-то, оно в какой-то степени конечно. Имеется в виду, что э, количество друзей, знакомых у нас заканчивается, кому надо, как говорится. Что зубами. Да, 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 да. Но... Скажем так вот, я рекомендую своего стоматолога, да, а мне стоматолог говорит, слушай, если ты меня ä, порекомендуешь, то тебе, ну, опять же, повторимся, какой-то дополнительный будет бонус, но ты скажи своему там, знакомому, которому ты нас будешь рекомендовать, что первое посещение или просто даже вот мы что-то будем делать, у него скидка 15% сказать, что я по рекомендации от Горановича, и да. автоматично он получает снижку 15%. Здається, это будет всем приятно. Так, всем приятно. Получается, я понимаю так, я, значит, рассказываю всем знакомым, кому надо, кому не надо, что у меня замечательный доктор, бегите к нему, и вы получаете 15% скидку, и я понимаю, что каждый там 5 человек пошел, и 15, 15, 15, скажем так, у него уже бесплатно же что-то понимаете? Ну, такой, вот, извините, Подольский подход, мы находимся на Подоле, так оно и есть. Это работает, понимаете? Вы просто это сделаете, и вы поймете, что это работает. Так, а какие еще инструментарии? Вот, чтобы не уходить далеко от общения с пациентами, постарайтесь наладить с ними обратную связь. Какую? Вот Человек, ну, допустим, вы запломбировали зуб. Вот вы доктор, вы запломбировали зуб и все. Пусть не вы лично, пусть администратор клиники перезвонит на следующий день и спросит, ну как, все ли у вас хорошо, ничего не болит. Может быть, у вас есть какие-то вопросы? Первое. Человеку будет приятно и неожиданно. У меня вопрос, как говорится, в зрительный зал. Как часто вам перезванивают после посещения там, стоматолога, парикмахера, бровиста, да? Практически никогда. Вот. Если, конечно, вы не в каких-то там дружеских отношениях. И тут вам звонят и спрашивают. Понятное дело, наверняка кто-то скажет, а что, что-то не так? Ну, потому что мы нас не привыкли. Но это надо к этому привыкнуть. Вам пере позвонили и спросили, как. И, скорее всего, во-первых, человек скажет, ну, вы же знаете, что вы сделали хорошо. Он скажет, большое вам спасибо, все замечательно, все не болит, все-все-все. Вот. А вы дальше спрашиваете, вы там промываете, ну, если там что-то надо, там, там полоскаете, там, та -да, -да. Вот, да -да -да. вот, да-да-да. А вот мы вам можем еще порекомендовать еще вот это, вот это, вот, вот дополнительно, что это надо сделать. Человеку будет очень приятно за ваше внимание в его сторону, когда вам уже сделали все, что сделали, как вы получили за это деньги. А еще можно добавить, что если вы какие-то у вас питания, вы можете зателефонувати и отримати бесплатную консультацию у наших проведенных специалистов. Да. Тоже очень круто. Да, да, да. да, да, да. И так, вот это... Це еще один механизм. Да, не? это еще один инструмент, да. А теперь пойдем немножечко так более профессионально, имеется в виду. Вот мы сейчас с вами записываем видео, да. То бишь вы не находитесь физически здесь, но вот это видео... Могу смотреть там, в Канаде, в Америке, в Японии, где угодно. Да? Вот. На сегодняшний день, когда мы что-то с вами ищем, мы, как правило, там забиваем в Гугле. Но это уже можно сказать немножко вчерашний день, проще же смотреть, чем читать. Да? И вот лично я, допустим, для себя такой увел термин за ютубить. Вот раньше мы говорили, ну как бы и говорим да, а сейчас уже за ютубить. Другими словами, A, смотреть проще, приятнее и комфортнее, чем читать. Ну, и насколько я знаю, есть доследования, которые говорят, что э, 잠깐, визуальный э, контент он на 50-70% смотрящись, какие э, более эффективнейший, чем просто там текст. Да, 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 да. Так вот, получается история такая. Вы хотите, чтобы о вас как можно больше знали, как о бренде, и чтобы можно было сложить дистанционно мнение о вас. Как можно сложить? По фотографиям нет. А если вы будете снимать регулярно ролики о себе, о своей клинике, возможно, какие-то клиенты, пациенты согласятся что-то в камеру рассказать, да, Да, то есть еще до встречи, когда вы приедете уже в эту клинику как, как пациентом, да, вы уже сложите мнение что на собой представляет, какой доктор чем занимается, даже вплоть до того все вот эти вот интерьеры, да? То есть вы снимаете эти ролики, выкладываете их а, на YouTube свой канал, и помимо этого, наверняка у вас у всех есть Instagram, Facebook, вы выкладываете еще их и там. У меня питание. Какое? А, ну вот все это сделали, а как теперь донести эту информацию до э, целого э, ну, пациента. Как себя прорекламировать, как этот ролик продвинут? Чтобы побачил пациент? Есть такая штука, все ее видят, но не все знают, как она правильно называется: таргетированная реклама или таргет реклама от английского слова в цель. Это mm -hmm. та реклама если так перекладать. Целева. Да, да, да. Вот. Это та реклама, которую мы с вами видим каждый божий день, когда прокручиваем ленту новостей в Инстаграме или в Фейсбуке. В чем ее шикарное преимущество по сравнению, с, допустим, там, с контекстной рекламой? Да? Она очень точно настраивается на вашу целевую аудиторию. Вот, допустим, вы находитесь улица Воложская, скажем так, да, и вы понимаете, что к вам приедут только люди с Подола и, допустим, там, с Куреневки. То есть с Поздняков вряд ли будут ехать, да. Вы настраиваете по геолокации, чтобы, допустим, в радиусе от вашей клиники, там, 2-3 километра, люди ее увидели. Второй момент. Вы знаете, что к вам приходят больше, допустим, женщин, да, Мужчина они своих мужей приводят уже как так пошли. Я знаю, куда тебя надо привести, да? Вы запускаете э, рекламу на женщин там от 25 и, допустим, там, да, 55 лет. Помимо этого есть еще такие фильтры, как, допустим, там увлечения, интересы. Раз, ну понятное дело, что все должны бы ходить со здоровыми и красивыми зубами, но, скорее всего. Кто на это больше акцентирует внимание, те, которые собой занимаются. Это значит фитнес, спа-салоны, парикмахер. То бишь вы, когда, да не не вы, а таргетолог, который вы наймете, да? вот он берет вот эти фи все фильтры, указывает, что а, та женщина, возрастом от 20 до 55 лет, у нее увлечения, предпочтения социальные, социальные ну здесь штуки, не могу быстро сказать, да. Вот то, что я сейчас перечислил: любит фитнес, любит правильное зож, э, любит парикмахерскую, любит шопинг, любит э, распродажи, любит выставки, любит э, правильный кофе, топ-топ. Я так, э, як я понял, якщо вам нужна цільова аудиторія, яка там буде складатися из там людей, які за собою там Дивляться за своїм здоров'ям, то е, для вас спеціально підберуть таку категорію людей. І саме ці люди і отримають цей ролик Правильно зрозуміло Так. Да. Гудбай! А теперь самое интересное. Вот, ну, я рассказал, как а, вопрос, да, а, а сколько это коштует, как говорится, да? А, а. Да, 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 да. Вот. Так вот, значит, э, за, к примеру, 500 гривен вы своим роликом можете охватить 15 тысяч потенциальных пациентов. Топ-то я знахожусь на Подоле, Мене цікавить от найближче оточення, і е, 15 тисяч чоловік от Потенціальних, потенційних да. моїх пацієнтів увидели рекламу так це шикарно за 500 гривень. Так це ж шикарно да. А я вам скажу вже а як це можна проконтролювати? От багато скептиків скажуть, ви мені зараз розкажете, що тут побачило 150 тисяч, а я звідки буду знати? А это очень все прозрачно, видно, есть так называемый Ads Manager кабинет, в котором настраивается эта реклама, и к этому а, кабинету… Это вы можете налаштовать? Да, мы можем это сделать, настроить, но мы настраиваем, а, сейчас скажу, а, в вокау... аккаунте владельца. Другими а. словами, допустим, если вам надо наладить вот рекламу с участием стоматологии, стоматологии, да, вы мне даете права администратора. Я могу только там настраивать рекламу. Там все финансовые бюджеты, деньги, это все контролируете вы. И вы можете хоть через каждый час, в реальном, да, хоть через каждый реальный. час, допустим, заходить в этот Ads Manager и смотреть, допустим, у нас рекламная кампания. В этой рекламной кампании несколько рекламных креативов, и вы просто смотрите, какой креатив более популярный, какой там дорогой или дешевый. Вплоть до того, что можно что-то выключить, что-то подкорректировать сразу же. Ну, вы там что-то забыли, телефон надо было еще добавить. Тут же взяли, добавили и перезапустили рекламную кампанию. То есть можно еще и варьировать, Там, Конечно. Зміни, Конечно. А, там, а, на какие сейчас а, ну, не делать запускать больше активно, меньше, активно, ну, больше коштів, меньше. Да, коштів. да, да, да. И это да. за такие, ну, совсем деньги. Да, да. И что еще что, самое... Что сейчас 500 гривен? Я вам скажу больше. Примерно ну, 500 гривен это не очень большой бюджет, это как пример просто привел, да. да. Допустим, если у вас бюджет, допустим, 4000, там 4-5 тысяч гривен, грубо говоря, там 100-120 долларов, mm -hmm. ну, так чтобы была цифра такая, да то вот за эти деньги можно охватить, минуточку, где-то 140 тысяч потенциальных покупателей. И вот если... Чи клиенты, ну, пациентов потенциальных в этом плане, да? И вот просто даже вот это вот я назвал, как бы я не готов быстро в уме пересчитать, допустим, вот сколько, допустим, 5%, ладно, там 3%, от 140 тысяч потенциальных клиентов к вам пришли в клинику, или, по крайней мере, позвонили, сказали, нам это надо. Это вообще как бы шара денег, капец, капец. Я что это всем нужно, вот мне тоже нужно. Да, ну это как бы просто, почему вы это не делаете, все остальные не делают, потому что вы просто об этом не знаете. Вы просто не знаете. Такое запитание, ну, Я сейчас рассказываю об этом. Мне это интересно, ну, например, у меня журнал. Я хочу, чтобы сами стоматологи, и, например, сами в Киеве, Побачили там не знаю, ролик чи там е, інформацію ролик, ролик, чи да, інформація. Да, от там да. я там хочу сказати, що от дивіться, в мене там, там 150 сторінок тексту, 16 статей, провідних там, е, авторів. У нас там дуже багато корисної інформації про виставки, семінари, конференції. Ну. Да. Покуп, куп, купуйте, пишіть. телефонуйте. И это увидит э, за такой небольшой бюджет 150 тысяч. Да. И еще я вот, э, вот хорошо Я сразу скажу, что столько стоматологов нема. Да, да. Ну так тогда я заплачу не 5 тысяч, а меньше. И еще такой момент очень важный, чтобы я не забыл. Вот э, в основном мы с вами все видим э, рекламу рекламы в виде макетов обычных. Да? А есть видеоролик, который можно снять, вот как бы, допустим, снимаем. Так я вам скажу, это вот э, в моей практике, я просто знаю, потому что запускал неоднократно рекламы. Значит, видеоролик в 70 раз эффективнее, чем обычный макет. Это при том, что мы как делаем, у нас одна рекламная кампания, мы запускаем один креатив в виде макета, третий видео слайд-шоу, из фотографии мы делаем динамику, да, вот, и ролик. И угу. общий бюджет, к примеру, 100 долларов. Я ж... Проходит день-два, да? А, ну, чтобы реклама запустилась, робот этот понял, как и все, и мы смотрим, что <laughs> на первом месте вот с таким вот отрывом в 70% видеоролик заходит, потом идут слайд-шоу и потом макеты. Угу. Так вот у меня вопрос, смотрите, макеты… Это... статистику мы бачим в Да, вот. да, вот мы видим то, что я говорил, и вы говорите, а что это я кручу макет, который там и дорогой, и вообще он неэффективен? Давай-ка мы его выключим, понимаешь? И слайд-шоу тоже нет. А где получается ваши затраты какие? Вам надо ну, подготовить текст, что вы хотите сказать. Вот так вот красиво сесть. Вас сняли, да? Там ну, какой-то небольшой монтаж может быть. И после этого вы запускаете э, таргет рекламы, которая параллельно проходит на Facebook, Instagram с одним бюджетом, да, вы тоже, кстати, будете смотреть, вот, ну как бы у разных брендов и там э, бывает у кого-то лучше выстреливать в Facebook, лучше там реклама крутится, да, у кого-то Instagram. Как бы эм, сказать, что лучше, что хуже, ты никогда не знаешь, пока не попробуешь. И это один бюджет на все. Да, это на все, да. И ты это дело запускаешь, и видео реклама в разы выгоднее. И чем еще хорошо, чтобы я тоже не забыл сказать? А, допустим, вот вам позвонило, там, вот вы понимаете, что у вас уже на две недели забито все клиентами, а вы рекламу запланировали на две недели. Вы нажимаете кнопочку стоп. И все. И реклама останавливается практически в эти же минуты. А и, потом... и вы не сливаете. А потом спустят. опять нажал и все. Ну, в принципе, лучше перезапустить ее по-новому. Ну, другими словами, не так, как ты, допустим, там борт там ты повесил, и ты заплатил за месяц. Надо тебе, не надо, может, ты действительно там после этого бигборда там все это увидели, уже как бы уже все хватит. Но ты заплатил, и ты уже не можешь остановить, да, а тебе уже и не надо, да. Либо какую-то ошибку сделал, надо переклеивать. А здесь ты в любой момент можешь ее остановить. Через два дня, через три, через неделю, вот все, нести корректировки. То есть ты не сливаешь дополнительные деньги, ты контролируешь свои деньги. Очень вся эта штука, как это здорово. Чудово. Да? Ну, Як на мене, я чув про ці технології. Дуже цікаво було це все ще раз почути. І дійсно, потрібно все це робити, це майбутнє, за цим стоять нові технології, це потрібно робити. От, в качесті заключення, я просто возьму і ще перечислю, що надо сделать. Значи, то, що я говорил, значить так, в Google Maps просить ваших. потенциальных уже пациентов писать красивые, правильные отзывы, за то, что вас будут рекомендовать, гарантируйте скидку мне, человеку, который рекомендует нового к вам пациента, и говорите, что этому пациенту будет тоже новая, но тоже будет дополнительная скидка. Третье, начинаете писать ролики, создаете свой YouTube-канал, через Facebook, Instagram, через таргет рекламу, Вы эти ролики начинаете продвигать, то бишь себе Клин. получаете новых. Все це може бути агенция э, э, маркетинг маркетинг. А да, вам занимаемся. не потрібно самим записывать. Да? Богатем стоматологам нема коли. До Вас прийдуть запишут. Це не багато часу. І все. И все. Ну, как да. Так что. Принимайте правильные решения, если вам нужны новые пациенты. За небольшие бюджетные гроши. Шановные глядачи, э, дякую за э, перегляд нашего контента. Э, подписывайтесь на канал журнала «Сучасная стоматология» YouTube канал. И до новых встреч!